Когда наступает сезон ароматной клубники, съев первый килограмм, 2, 3, 5 свежих ягод, стоит обязательно побаловать себя каким-то вкусным пирогом. В этом ролике именно этим я и займусь и приглашаю присоединиться ко мне и сделать себе очень вкусно. Привет, друзья! Ни один кулинарный канал в интернете не может обойтись в июне без какого-нибудь вкусного рецепта с клубникой. Так что сегодня предлагаю приготовить очень вкусный тарт-пирог с этой ароматной ягодой. Масляная основа, нежнейший заварной крем и ароматная клубника – это совершенное сочетание. Получается очень элегантно и празднично. Ссылки на еще больше вкусных клубничных рецептов я оставлю в описании к этому ролику, так что заглядывайте в инфобокс, а меня зовут Галина Артеменко, если с вами мы еще не знакомы. И поехали готовить! Полный список ингредиентов я разместила в описании под роликом. Советую начать приготовление с заварного крема. Пока он будет остывать, можно заняться остальными этапами. И в общем процесс приготовления не займет много времени. Итак, начинаю с крема. Примерно на 1 кг крема возьмите 600 граммов молока. Я использую 1 яйцо и 3 желтка. Но в списке ингредиентов вы увидите пропорции по количеству только желтков или яиц. 120 граммов сахара. Крем будет умеренно сладким. 40 граммов муки и 10 граммов кукурузного крахмала, а также 100 граммов сливочного масла. Всыпьте в молоко половину сахара и отправляйте на огонь. Слегка взболтайте яйца или желтки. Всыпьте к ним оставшуюся половину сахара, а также муку и крахмал. Перемешайте смесь до однородности. Сочетание муки с крахмалом помогает получить более нежную и слегка тянущуюся консистенцию, но если крахмала у вас нет, просто возьмите 50 граммов муки. Молоко с сахаром к этому времени закипело. Непрерывно помешивая яичную смесь, тонкой струйкой влейте в нее половину молока. Начнется процесс темперирования, заваривания яиц. Если влить молоко сразу, этот процесс будет неравномерным, и в месте контакта с кипящим молоком яйца прямо-таки сварятся и образуют плотные комки. Влейте яичную смесь в кастрюлю с молоком, перемешайте и верните ее на небольшой огонь. Непрерывно помешивая крем, доведите его до загустения. Если не мешать крем в процессе заваривания, мука и крахмал заварятся неравномерно. У краев крем будет уже готов, а внутри нет. Кроме того, крем может начать подгорать, если его не помешивать. Теперь сделаем заварной крем еще более нежным по текстуре, а по вкусу еще более интенсивным. Снимите крем с огня и в 2-3 приема введите в него сливочное масло, тщательно вмешивая его венчиком по мере того, как масло плавится. Удобнее всего вводить масло комнатной температуры, так оно расходится в креме быстрее. Только гляньте на эту шикарную шелковую текстуру. Чаще всего заварной крем используется в уже остывшем виде для перемазывания коржей торта Наполеон, для заполнения эклеров, а поэтому его нужно правильно остудить, чтобы на поверхности не образовалась противная корка. Для этого перелейте крем в какую-то удобную миску или широкую форму. Чем шире форма, тем быстрее крем остынет. Накройте его пищевой пленкой в контакт и дайте остыть. Пока остывает крем, займусь остальными частями тарта. Для теста натираю на мелкой терке цедру лимона. Так вкус пирога получится более освежающим. В размягченное сливочное масло отправляю цедру и сахар. Перемешиваю, чтобы при взбивании сахар не разлетался. Для песочного теста сахар должен быть мелким, либо же можно использовать сахарную пудру. Взбиваю масло до пышности и посветления. В 2 приема ввожу в тесто белки. Тут я использую именно белки, а не желтки, что встречается чаще. Почему? Корж так получится более крепким и будет классный контраст с нежнейшим, практически невесомым кремом. А также потому, что остались белки от приготовления крема, и это попросту удобно. Всыпаю в масляную основу муку, разрыхлитель и перемешиваю, чтобы дальше было удобно взбивать. Этот рецепт теста можно использовать как с обычной мукой пшеничной высшего сорта, а также он отлично подойдет под рисовую в качестве безглютенового варианта. Собственно, в этом видео так я и делаю. Если готовите пирог без глютена, то и для крема нужно будет заменить пшеничную муку. Кстати, если вы хотите получить более тонкий и более хрустящий корж, не добавляйте в тесто разрыхлитель. По классике песочное тесто готовится без него. Тесто получается нежным и пластичным. На обычной муке оно более гладкое, а на рисовой рыхлое, но по видео прекрасно видно, что работать с ним удобно. Я отправляю тесто в форму для выпечки и распределяю его по дну, а также формирую бортики. По желанию можно аккуратно обрезать бортики, если хочется получить идеально ровный край, но мне нравится такой небрежный, очень по-домашнему. Форму с коржом отправляю в морозилку на 15-20 минут. Перед выпечкой песочное тесто очень важно охлаждать, иначе оно оплывет.
Отправляю корж в духовку, разогретую до 165-170 градусов на 20 минут, после чего применю одну кондитерскую хитрость. Пока печется корж, сделаю приготовление. Для этой хитрости я беру 1 желток и столовую ложку сливок. У меня жирностью 10% для кофе. Смешиваю желток со сливками. Корж практически готов, и теперь я смазываю его смесью из желтка со сливками. Зачем? Это создаст тонкую корочку на поверхности коржа, и при контакте с влажным заварным кремом он не размокнет, то есть корж, и не превратится в кашу. Смазанный корж возвращаю обратно в духовку и подпекаю еще в течение 8 или 10 минут. Сейчас хорошо видно получившуюся защитную корочку. Чтобы корж быстрее остыл, я снимаю борта формы и перекладываю его на тарелку. Он хорошо пропекся, а благодаря белкам и разрыхлителю получится приятно податливым, но при этом упругим. Пока остывает корж, подготовлю клубнику. Удаляю чашелистики, разрезаю каждую ягодку надвое. Тут можно фантазировать, нарезать пластинами, четвертинками, выкладывать срезом вниз или вверх, как вам нравится. Итак, финальная сборка. Отправляю крем в корж. Сейчас он довольно жидкий, но в холодильнике он окрепнет, потому что в составе есть масло. Все же я очень люблю, когда начинка остается очень нежной, чтобы прямо вот во рту это все было невесомо. Кое-какие рекомендации я еще дам дополнительно в конце видео, если вам нравятся начинки поплотнее. Теперь я выкладываю поверх крема клубнику. В зависимости от того, как ее выложить, может уйти от 300 до 450-500 граммов. Тут нет четкой нормы, все по вашему вкусу. По сути, пирог готов, но я наведу лоск и придам финальный штрих, покрою ягоды. Для этого проще всего использовать желе для торта, есть у фирмы Dr. Edgar. Также можно сварить гель из смеси для консервации типа Gelfix или пектина, а кондитеры для этого используют готовый кондитерский или нейтральный гель. Во-первых, он защищает ягоды от окисления, а во-вторых, этот блеск это невероятно соблазнительно. Уровню слюноотделения сразу добавляется несколько пунктов. Пирог с клубникой просто преобразился, правда? Убираю его в холодильник часа на 4, чтобы крем стабилизировался. Как я уже говорила, я люблю нежные текстуры, и мне нравится, когда крем остается вот таким, как на видео. Если вам нравятся начинки плотнее, просто добавьте в крем желатин. Количество и то, как его ввести, в описании. Кстати, обратите внимание, что благодаря корочке из желтка за ночь тесто не размокло и не расползлось. Если этот рецепт вам понравился, ставьте палец вверх, подписывайтесь на мой канал, если вы на нем впервые. У меня всегда очень много вкусного, так что нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать выход новых видео. В комментариях делитесь, что больше всего любите готовить из этой потрясающей ароматной сезонной ягоды.